Добрый день, я что-то вот на ютубе не нашел видео, как смазать дверь, чтобы она не скрипела, пластиковая на балконе, вот именно с такими навесами или петлями, это как называется, там есть пластиковые двери с иными петлями, вот у меня именно такие, и дверь вот скрипит она при открывании. Скрипит. Но я по звуку слышу, что это скрипит именно нижняя петля. И я ее пытался что сделать, вот эту вот ерунду снимать и промазывал солидолом. То есть дверь, если ее немножко приоткрыть, не знаю, сейчас будет видно или не будет видно, ее можно рукой чуть-чуть приподнимать, в моем, во всяком случае. Вот она, видно, немножечко там приподнимается. Я пытался, значит, приподнимаю одной рукой, сейчас просто это неудобно сделать, потому что во второй руке камеру держу. А другой рукой я, соответственно, спичкой солидол, когда поднимаешь так вот ее вверх, там образуется щель, я туда пытался солидола спичкой натолкать. Естественно, вверх-вниз, и потом дверь, чтобы солидол распределился по вертикали. Так, открывал, закрывал дверь, чтобы солидол распределился по окружности этой петли. Ничего не помогло. Не знаю, я в этом не соображаю. Как бы в это вот отверстие солидола тоже пытался затолкать спичкой. Ничего не получилось, то есть дверь скрипит. Поэтому, видимо, здесь придется, тоже я как бы со всей сторон, и с этой стороны тоже пытался солидол, вот, тоже если эту петлю так дверь поднимать, вот, и я туда вниз пытался тоже солидол проматывать хорошо, но ничего не помогло. То есть, видимо, эту дверь придется снимать. Я что-то вот в ютубе не нашел ролика, как это делается. Сейчас буду это сам делать, но не запишу заодно видео. Начинать, я так думаю, наверное, надо с верхней петли. Верхнюю петлю открутить. Вот эта вот ерунда, она просто так вот снимается пальцами. И тут есть вот один и другой саморез крестовые. Их, по идее, надо будет открутить. Сейчас, может быть, он, конечно, и упадет. Не знаю я, что у нас дальше будет. Но... Так, видимо, она... Дверь у меня сейчас, кстати, вот в закрытом состоянии. Это, мне кажется, должно помочь, чтобы оно не упало. Ладно, сейчас без фотоаппарата докручу. Я думаю, принцип тут и так понятен. И все. Так, и смотрим, что у нас получится. Если открыть дверь, вот она почему-то держится. Вот сейчас я снял, значит, верхний шуруп, открутил и буду пытаться дверь снять. Возможно, когда полагаю, ее просто нужно вверх приподнять. А может и нет. Нет, она наверху держится. Вверху она почему-то держится. Попытаемся поднять. Тоже ничего не даст. Чего же она держится? Шурупы там все есть. Вот, шурупов нету. Мы их открутили, но дверь держится. А на чем она держится? Вообще непонятно. Здесь вот видно сверху такая как бы пимпочка есть, а снизу вот эта вот ерунда, но она без какой-то резьбы, поэтому мне кажется, ее нужно просто вниз плоскогубцем, если тянуть, чтобы снять, потому что по-другому я не пойму, за что оно держится. Будем пытаться
вниз. Наверное, при закрытой двери это даже будет проще. Вот то, о чем я говорил. Да, вот если сюда вот так вот сверху постучать на эту пимпочку, вот это вот вниз сюда отходит. И поэтому, видимо, ее надо вот так вот плоскогубцами вниз тянуть. По идее. Неудобно, конечно, что камера. Так. Ну, в общем, принцип понятен. Здесь сверху на этот штырек постучать плоскогубцами. Вот, тут, ну тут как бы видно, не вот сюда, не на эту грань, где оно висело. Мы, получается, зря, наверное, открутили даже эти шурупы. Вот здесь вот где пимпочка была, вот сюда вот прям надо стучать плоскогубцами. Вот туда немножко здесь вот зазор образуется, и плоскогубцами захватить. И нужно тянуть. Ну, просто сейчас мне неудобно и камеру держать, и плоскогубцами это захватывать. Ну, делается это, видимо, вот так. Да, вот я плоскогубцами потянул, вот оно до сюда вытащилось, и сейчас до конца мы его вытащим. Вот, вышло оно до конца, и по идее дверь уже на верхней петле не должна держаться. Сейчас. Итак, когда мы этот штифт вытащили вниз, мы его так вытаскивали, дверь уже на верхней петле, вот она перестала держаться, она на верхней петле уже не держится. Только на нижней петле, поэтому, по идее, дверь нужно вверх поднимать, и она должна сниматься. Сейчас вот посмотрим. Да, вот она просто вверх пошел, и все, и снялась. Что тут у нас осталось? Вот, когда мы дверь вверх подняли, остался вот этот вот штырь. И его сейчас мы попытаемся смазать солидолом. Вот такой обычный солидол в пределах 100 рублей стоит. Ну и сразу тряпки пригодятся. И начинаем смазывать. Так просто, не знаю, каждому как удобно, кто-то может тряпочками. По мне так спичкой удобнее обмазать. Вот, мне кажется, самое, где скрипит, это по идее вверху должно быть, потому что оно там, видимо, самое большое давление и трение. Хотя фиг его знает, по всей окружности сможем, так как солидол дело не дорогое, экономить его смысла нет. Хуже потом, если еще второй раз эту дверь придется откручивать, снимать. Вот так. Нормально. Лучше лишнее. Вот как бы вниз туда позапихать, мне кажется, так. Вот. По всей окружности хорошо так смазать. Вот, ну, по идее, ну, или, может быть, еще, не знаю, в эту саму петлю как-то вниз, туда подпихать. Хрен его знает, или не надо. Наверное, не надо, смысла нету вниз туда. Тем более тут фиг попадешь. Поэтому, наверное, не стоит вниз. Посмотрим. Значит, получается, что эти шурупы мы ошибочно открутили, их откручивать не надо. Надо было сразу сюда вот так вот постучать на вот эту пимпочку и вытащить вниз плоскогубцами вот этот вот штифт. Вот, но я сейчас закручу тогда эти шурупы, пока дверь не будет навешена, потому что мне это, ну, удобнее, когда двери нету, закручивать эти шурупы. Ну вот, и теперь будем дверь пытаться назад ставить. Сначала нужно, получается, низом попасть туда, в этот штырек, который мы смазывали.
сюда ее попали. Сердцевина этой петли, которая к двери подсоединяется, мы ее вставили между двумя вот этими держателями. Вниз этот штырек. И его надо теперь туда подпихнуть, я думаю. Вот и просто молоточком его подстукивать. Вот, и все. Все, он встало на место. Оно уже здесь вот до упора снизу. Вверху вот эта вот пимпочка снова у нас появилась. Вот она, вот эта пимпочка. Когда снимать ее, вот надо просто сюда, наоборот, подстучать плоскогубцами, потому что молотком не получится, потому что тут мешает косяк двери. Вот плоскогубцами вниз сюда постукивать, и отсюда его уже плоскогубцами захватывать и тянуть вниз. Вот и дверь сама не скрипит. Вот. Вот оно все как отлично. Даже если по полной амплитуде, все равно не скрипит. И заняло это у меня сейчас, кстати, засекал. Я начал это, по-моему, где-то без 15. 4, а сейчас 4:15. Полчаса, но и то, потому что у меня это методом проб и ошибок. Если сразу все знать, как это делается, это все вопрос минут, не знаю, наверное, минут 15, не больше. Все очень просто. Чуть не забыл. Вот мы, так как этого солидола много намазали, когда я дверь поставил, вот его все внизу повыдавило. Поэтому это все теперь тряпкой, этот солидол нужно будет вытереть. Ну и тут какая-то, не знаю, краска падала, подмести тоже как бы. Тоже минуты на 5 займет. Так что минут 15-20 и все готово.